давным-давно, когда нас еще не было на свете, в горах жил волшебник, а может и колдун. Звали его Кудей. Сама матушка природа одарила его, назначив хранителем гор. Уж очень он был самолюбив. Кудей считал себя самым прекрасным на земле. Как-то заскучал колдун и решил немного пошалить. Назвал тучи грозовые и сильный ветер. Задрожали горы и покатились камни вниз. Когда все закончилось, перед взором Кудея появилась сама матушка природа. Так разозлил Кудей матушку, что та его превратила в трухлявый пень. Взмолился Кудей, понял, что сотворил с краем родным. Матушка природа была добра и справедлива и дала ему срок все исправить. Чтобы вернуть Кудею облик человеческий, он должен сотворить нечто прекрасное, что будет украшать землю веками. Собрал Кудей тучи водяные, и полилась по долине прекрасная река. Река была широка, быстра и полноводна. Кудею так понравилась река, и он подумал, что это и есть то самое прекрасное. Но он так и остался пнем. Тогда Кудей решил украсить горные склоны лесами. И возвысились сосновые боры и липовые рощи. Наградил Кудей леса разными ягодами и травами. Но чудо так и не произошло. Обитателем тайги стал бурый медведь, а его соседом пушистая росомаха. Кудею так хотелось жить в этом великолепии, но придется остаться трухлявым пнем, у которого век недолог. И потекла из глаз Кудея горькая слеза. Кудей последний раз взглянул на свой родной дом и увидел, что на том месте, куда упала слеза, появился росток. Совсем зеленый, чистый и прекрасный. Росток рос так быстро, и на его месте появилось белоствольное дерево. Оно было просто и необыкновенно красиво. И это была береза. Подул теплый ветер, зашумела река, птицы и звери запели песни. И вдруг Кудей принял свой прежний обличий. И стал Кудей истинным хранителем родного края. А имя этого края – Кузбасс.